Добрый вечер. Начинаем пресс-конференцию. На пресс-конференции присутствует главный тренер Киевского «Динамо» Сергей Рыбуров. Сергей Станиславович, несколько слов в игре, пожалуйста. Ну, получилась хорошая кубковая игра, и, я думаю, команда «Нефтяник» заслужила быть в четвертьфинале, пройдя несколько команд премьер-лиги. И, наверное, сегодняшнюю игру они доказали, что любая команда на одну, на одну игру всегда соберется против команд премьер-лиги. Тем более, Команда, которая находится на пятом месте в, в первой лиге, наверное, у нее есть какой-то есть какой-то стержень, и видно было сегодня по игре за счет чего они находятся там. Выиграли эту игру, и сегодня важно было выиграть борьбу, потому что поле, конечно, оно зеленое, но сложно на этом поле контролировать мяч, потому что было достаточно кочек и не просто было. Главное, выиграли борьбу и выиграли игру. Пожалуйста, вопрос. Пожалуйста. А я что по такие игры, как показал Сапарник, он не сможет играть в премьер лизе и зачепиться там больше, чем на один сезон? Конкурировать? Я, я высказывал свое мнение по поводу проведения турниров 12 команд. Я уверен, что в Украине можно найти 16 команд, которые могут конкурировать и играть в премьер-лиге. Тем более, я видел сегодня интерес к этому матчу, полный стадион, есть инфраструктура клуба, нет задолженности по зарплате, есть хороший стадион, есть гостиница. Я не вижу проблем, к примеру, в команде «Нефтяник» играть в премьер-лиге. Таких команд достаточно. Я думаю, что у «Нефтяника» все впереди, и ту той игрой, которую сегодня они показали, у них есть шанс попасть в премьер-лигу и успешно там играть. Все вопрос, пожалуйста. Сергей Станиславович, Андрей Михеев, газета «Города». Вы играли против «Нефтяника» и проиграли как футболист, выиграли как тренер. Какая вам игра запомнилась? Я не помню, когда проиграли. Мы не забили финальки тогда, начали кричать с трибуны. Потом... А, да, да, когда Южев Ёжиф Ёжефа сказал, что Ребров сдал игру. Да, это я... Сейчас, сейчас, я это вспоминаю, да. Но я ту, на самом деле я ту игру не сильно помню, но в любом случае киевские болельщики, они очень требовательны, и для них... Если мы проигрываем или теряем очки с командами, ну как они считают, гораздо ниже уровня, то это уже катастрофа. Я думаю, сегодня я и перед игрой говорил, что главное не проиграть этой команде в желании, потому что желание у игроков Нефтяника будет запредельное и выиграть борьбу. Не просто было что-то созидать, но еще раз повторю, всегда не просто играть, когда болельщики, я не знаю, иногда футболисты заведомо себя считают фаворитами. Еще вопросы есть? Нет, спасибо. Спасибо. Спасибо, удачи вам.